Всем здорово, доброе утро. Смотрите, вот. На полотенцах мальчик спит, да? Слышите, да? Ой, хороший. Ничего, сладенькая кошечка. Всем еще раз здорово, там вы видели другого котя. Это котя там дрыхнет, а этот вот болтушка болтает. Боже мой, скажи что-то людям, скажи. Пожелай хорошего дня. Скажи мяу-мяу-мяу. Да, хорошего вам дня, всего хорошего, хорошего настроения. Да, мой хороший. У нас чуть дождик идет, ну ничего страшного, да? Да, скажи мяу. Скажи мяу. Вот так вот. Он любит гладиться. Ладно, ребята, хорошего дня, всего хорошего, лайк, подписка обязательно. И всего наилучшего. Бай.